тебя за спиной, пока ты копаешься в избранном. Отложу книжку, натяну плед на голову. Тихо скажу: давай, я тебе там потом все покажу, расскажу. Под одеялом пахнет кошкой. Сделай так, чтобы вы с ней в один день тоже. И качнется облако вправо, солнце завалится влево, трава отпрянет, океан станет белым. Мои руки вырастут и дотянутся в Бутово, обнимать бабушку, потом Сашу. Глаза мои смогут увидеть центральную площадь Калининграда. Я буду рада. Оля заварит чай в пакетике, выдаст пижаму. Самолет сядет в Праге. Пассажиры захлопают. Макс скажет: моя жена, кажется, у нас будет ребенок. О, я скажу: Макс, ты заслужил. Он заплачет. Мама еще до болезни скажет: мы все преодолеем. Можно прожить жизнь, говорит дедушка, за один сон, за короткое время, если лететь в нем на самолете, если служить во флоте, если быть честным парнем, то ничего не останется в памяти, ни слез, ни горя. Я бы хотела сделать это первой.